Предлагаю поговорить, а вернее подумать вот на какую тему. Что такое приметы? Что такое суеверие? Как это все работает? Как это все срабатывает или не срабатывает в нашей жизни? Так получается, что еще раз и еще раз убеждаясь в том, что где наше внимание, куда нацелено наше внимание, там и находимся мы. И подводя эту теорию к теме примет и суеверий, четко могу сказать, что если так получается, человек наполнен какой-то информацией, что, допустим, самое распространенное, это вот, к примеру, черная кошка, да, и есть шлейф чужих эмоций, шлейф чужих тревог, переживаний, а плюс еще какая-то мистическая картинка, которая навязана извне. Вот, допустим, переходила кошку, и мы не знали бы этой приметы, этого суеверия, и не обратив на это внимание, просто пошли бы дальше. Но что начинает срабатывать? Где наше внимание, там и мы. То есть вот этот вот эмоциональный перебой, этот эмоциональный шквал, да, эти переживания, эти эмоции, которые нагружены для нас, искусственно нагружены в сказках, былинах, в песнях, в молве, да. Что, кстати, вот так маленький шаг в сторону. Самая лучшая реклама – это сарафанное радио, потому что ложится очень ровно в нужные уши, нужными устами и будет сказано к месту, да. Поэтому самый хороший маркетинговый вообще ход нацелен на то, чтобы запустить именно желание передавать друг подружке. Не то, что мелькает на баннерах и плакатах, на экранах телевидения, или там на каком-то печатном издании или всплывающих окнах в интернете. Нет. А вот именно то самое сарафанное радио, а вы знаете, а вот туда я и там, и вот этот эффект, и вот этот вот результат – в разговоре двух домохозяек, он еще быстрее, еще эффективнее срабатывает и приносит более достойный результат. Но это так, это вроде как бы уже из практики и из наблюдения, и делая выводы из того, в чем приходится жить и с чем приходится работать. Так вот, о суевериях. Что получается? Мало того, что мы где-то там внутри нацелены на результат, который нагружен информационно для нас. Мы подпитываем своим страхом, подпитываем своим боязливым отношением ко всему происходящему, и это достаточно серьезной и мощной энергии. Что происходит? Что если даже в нашем направлении, да, в нашей выбранной дороге не должно быть чего-то разрушающего, чего-то негативного, да, какого-то момента, который мог бы нас как-то разрушить или как-то погубить или что-то еще такое, да, нести какую-то негативную тему, то мы своими эмоциями, своими переживаниями и своей энергией обязательно притянем. Да? Либо притянем ситуацию, либо притянем внимание к этой ситуации, либо постараемся обстоятельства сложить так и сгустить их в одной точке, и в этой точке найтись, встретиться и находиться в данный момент в этой точке и получить тот негатив, который якобы мог быть запланированный той самой кошкой, переходящей нам дорогу. По сути дела, все это одна из программ, которая предлагается нам для нашего восприятия, для нашего желания и умения реализовывать задуманное. То есть это то же самое, это та же самая схема, та же самая формула загадывания желания, планирования нами и возможность реализации. Но она подпитана большим количеством по весомости энергии и дает больше результат. Резюмирую. Если так получается, что мы в состоянии адекватного реагирования на все моменты, на все случаи, которые как-либо связаны с нашим восприятием, нашим мозгом, с суеверными негативными программами, то есть
умение обнулить их или умение объяснить для себя, для своего мозга, для своего внутреннего состояния, что все это ерунда, что это все истории, допустим, вымышленные или какие-то нереалистичные, да, то мы пройдем спокойно. И кошка, переходящая дорогу, и там еще что-то такое, да, которое нагнетает страх и негатив, они пройдут мимо. Так ли это? Получается ли у вас обнулять все эти истории? Либо вы все-таки предпочитаете, встретившись с какой-то негативной сказкой, не сказкой, программой, которая так или иначе где-то в подсознании у вас откликается, просто развернуться и идти другой дорогой? Насколько боитесь вы всех этих столкновений по жизни? И понимаете ли это, что программа, которая предложена формами разрушающих алгоритмов, она является достаточно серьезным энергозатратным моментом. Что скажете про это? Как вы думаете?